Всем привет, с вами Федя и сегодня мы снова играем в Майнкрафт. Ну вот я построил такой вот коридорчик и сейчас я хочу рассказать вам про него немного. Это коридорчик э, я придумал буквально только что и решил вам записать это видео. Конструкция ну, в общем увидите сейчас. Ставите redstone факел, открываются э, стены, рассуваются, так сказать, и появляется комната. Здесь аквариум, который я придумал сам, когда строил механический дом. И, в общем, такая вот комнатка. Убираем redstone факел и снова коридоры. Над схемой, в общем, я не сильно парился, потому что я только что это придумал. Ну, в общем, вот так как-то это вышло. Если вам интересно, если вам это интересно и вы захотите ну, узнать, как это построить, то пишите комментарии. Все, всем пока.